6 квітня у понеділок у міськвиконкомі відбулася оперативна нарада. До вашої уваги звіт керівників підприємств міста за минулий тиждень. На прошлої неділе нами задержана була група грабителів в кількості 3 чоловік, які в масках завершали грабежі з проникновенням квартир. В, в настоящему время група задержана і збрана мера посечення задержання під стражею. Изъяты вещественные доказательства, значит, доказано участие в совершении двух грабежей и есть информация о их непричастности еще к одному грабежу. Сейчас проводится досудебное следствие. Значит, в состав группы входил один взрослый и двое несовершеннолетних хлопцев. Поэтому у нас есть регистрация вовлечения несовершеннолетних в преступную деятельность. Также на той неделе, знаю, что слухи уже идут по городу в люке, теплосети был выявлен скелетированный труп. Значит, по данному факту мы внесли как 115 убийство, но значит, личность не установлена. Вот. У нас по нашим данным без вести пропавших нету такого возраста. Вот. Сейчас проверяем соседние области, пытаемся установить личность. По давности это где-то осенний труп по одежде по уже потому что как разложился скелетированный но хочу сказать что возможно там и нет криминала сейчас проводится экспертиза просто я хочу довести чтобы были все в курсе заболеваемость в городе респираторными инфекциями выросла на 56 процентов и в основном больше у взрослых. Дети, учитывая, что были на каникулах меньше, а у взрослых почти на 60%. По Медико-санитарной части. У нас тоже есть хищение в субботу. У нас на приемном отделении была похищена видеокамера. Вы знаете, что у нас стоят видеокамеры в приемном отделении для, для того, чтобы фиксировать все нарушения, в общем-то, и беседы с врачами. И на скорой помощи у нас все записи пишет архиватор. И обращалось: трое ребят было. Один осматривался, двое курили на Лестницы стояли и, общем-то, заметили, что там удобно было стать нам мусорку и снять эту видеокамеру. Мы обратились в милицию, потому что она стоит у нас на учете. И была попытка, попытка тоже похищения металлической раковины в поликлинике номер два. Ее успели снять, но наши ее догнали. Тоже мы обратились в милицию, но ее вернули. Поэтому там, где у нас корпуса не совсем заполнены, тоже пытаются что-нибудь у нас похитить. Остается проблема у нас с питанием больных, потому что у нас проведен первый тур конкурса на торгов конкурсных. У нас вышло только КШП, поэтому торги были отменены. Если бы, конечно, торги прошли, у нас заложено хотя бы 6 гривен на питание больных, а пока мы продолжается питание на 3 гривны. То есть на утро каша, на обед только суп и больше ничего. Поэтому больные, конечно, многие жалуются, многие отказываются от питания. И остается проблема с медикаментами, перевязочным материалом, с реактивами. Поэтому идут сейчас жалобы на то, что не все анализы сдают, особенно у нас на сахара Потому что тоже объявлен конкурс на покупку реактивов. Те, которые мы смогли купить на 20%, они у нас закончились. Мы докупаем, пытаемся за счет благотворительных средств понемножку, но их недостаточно. Поэтому э, ограничено немножко сейчас назначение анализов. Это уже для населения, чтобы не было жалоб. Ну и больница, продолжаем работать по оптимизации. Вы все присутствовали на встрече с Олегом <coughs> Юрьевичем Крешенем. Да? Мы сокращаем, было сказано, что, в общем-то, резервные койки, их нужно как-то сократить. Но у нас все равно коечный фонд был намного ниже, чем по области, если область 66,5 у нас было 55,8. И то, что мы планируем сокращение на 30%, у нас идет расчет на 10 тысяч населения у нас будет коек 38,2 на 10 месяцев населения. Но мы широко используем дневной стационар, у нас практически 100 коек, но ну, коек идет меньше, обращение 100 обращений дневного стационара. То есть мы работаем и так уже практически как Европа. Ну, а с сокращением коек будет еще меньше. И при этом будет еще сокращение тип персонала, у нас будет 121 штатная единица с 21 апреля сокращена. Это 21 врач, 49 медсестер. Ну, в общем, в общей сложности 121. Но у нас, вы знаете, обеспеченность врачами все равно 67%. Даже после того, когда пройдет увольнение, то у нас все равно 39-40 врачей будет дефицит. Поэтому пока это к ничему хорошему не приводит. Экономическая ситуация на предприятии крайне негативная. Грубо говоря, 4 миллиона нам должны, тарифы новые не приняты. Ну, в связи с этим, конечно, и выполнение работ отстает от того графика, который мы для себя делаем. Уже прошел месяц после того, как мы с вами дали три месяца на оптимизацию ЖКХ. Я бы хотел услышать, и желтоводцы, наверное, хотел бы услышать, что в этом направлении делается. Учитывая территориальное расположение 5-6 жека, принято решение и уже издан приказ объединения объединении этих двух ЖЕКов в один, так называемый жрево новый. У нас при этом дают сокращение три человека. Это начальник, бухгалтер и паспортист. По остальным ЖЭКам, учитывая их отдаленное место расположения, с 1 по 4 ЖЭК мы сделали опрос людей, жителей этих ЖЭК. Хотят ли, ну, было два вопроса. Первый вопрос, по вашему мнению, должен ли обслуживать ваш дом ЖЭК? А второй вопрос, по вашему мнению, есть ли необходимость объединения ЖЭК-1, ЖЭК-3 и ЖЭК-2 с ЖЭКом-4? В опросе принимали участие 5990 представителей лицевых счетов из общего количества лицевых счетов с 1 по 4 ЖЭК. Ну, исключили мы, правда, квартиры с нулевой пропиской и брошенное жилье. То есть явно больше половины мы опросили людей. На первый вопрос, по вашему мнению, должен ли обслуживать ваш дом ЖЭК, это 93,4% людей ответили «да», то есть за ЖЭКи. И по второму вопросу, по вашему мнению, есть ли необходимость объединения ЖЭКов, э, ответ был нет. Это 94,5%. То есть люди высказали свое мнение. В соответствии с этим мнением мы и проводим оптимизацию. Э, кроме того, э, в соответствии с функциональными заданиями, э, мы сделали оптимизацию самого э, клинического аппарата. То есть, э, у нас по ЖРУ 7 административно-определенческих единиц. Мы взяли на себя обязательство сократить, да, это не заполненные и по 9 человек. Также специалистами предприятия подготовлена форма актов выполненных работ и направлена в управление ЖКХ для согласования и возможно последующего утверждения. Ну, такие акты будут предоставляться жителям домов для подтверждения выполнения работ по техническому обслуживанию домов. Для меня самое главное, чтобы жители города Желтой Воды прочувствовали и видели то, что работники ПЖРО с открытой душой, скажем так, лояльно относятся к жителям Желтых Вод, выполняют работы и так далее. Подобное. Вот в этом направлении просьба поработать еще. Люди на это настроены, представители. ЖКХ. Но самый важный вопрос, это опять же вопросы финансирования. Я вам только что э, сказал, что уже за миллион э, держава нам задолжалась субсидий. То, что вместо э, людей мы должны получать эти деньги и пускать их на те же кровли. Нет. Дальше по вопросам э, тарифов тоже он пока не решен. И э, с решением данного вопроса, переходом на 869 постановление, можно будет компенсировать людям за ту же кровлю не 10% от купленных материалов, как это сейчас по 560 мы делаем, а в полном объеме. Поэтому я жду этих решений. И в принципе у нас трудовой коллектив работоспособен, свою работу и знает, и умеет. Ну, нужны, конечно, денежные средства для материала. Это все. Хотелось бы обратиться к жителям нашего города по вопросу, скажем так, когда у нас будут гробки, чтобы жители, которые будут убирать, не создавали сложностей для транспорта, который будет уборочный, заезжать на территорию кладбищ. Поэтому просьба к жителям, транспорт не ставить там в неудобных местах, то есть, чтобы были места, которые транспорт мог проехать. Потому что, как не было в том году, что за последний день на водобуд поехали, транспорта много поставили, и трактора не могли проехать, забрать весь мусор. Это первое. Вторая просьба не делать как говорится, кучки через каждые 10 метров. Есть специально отведенные места, допустим, надо будет там разворотная площадка и так далее. То есть, чтобы в таких местах мусор собирали, где они отведены специально, и чтобы мог туда подъехать транспорт и механизированным способом загрузить. Поскольку маленькие кучки там по, скажем так, транспорт не загонишь, если они между ряде, тем более. Поэтому просьба к жителям при уборке не оставлять эти мусорные кучи между ряде. С 14 апреля по 17 будет производиться вывоз мусора с территории кладбищ, значит, и Кулиновского, и Водобуда, значит, и Веселой Ивановки. Этим будет заниматься КП ЖРЕО совместно с коммунальным предприятием «Чистое место».